Многие спрашивают, зачем держать разрушенный аэропорт. Они терпеливо объясняют. 3 августа мы зашли в аэропорт, поменяли 72-ю бригаду. Нас заменил правый сектор. Наша точка была разбита. Когда пошла информация о том, омский спецназ, может быть, вы слышали, там mm -hmm. получил по шею. Вот это вот мы давали по шее Омскому спецназу и Псковским десантникам. Ну, пехота мобилизование, ни единого офицера. На тот момент у нас не было кадровых офицеров вообще у нас. Он, так, у нас были либо мобилизованы, либо добровольцы. Самое такое уже активное началось начиная с 27-28 августа, когда события Иловайск когда Россия вела войска свои, уже наглые, куда они полезли, тогда да, начались именно гум-конвои с боеприпасами. Они задыхались, нереально задыхались. Там. Они уже, мы уже так, говорили о том, что вот завтра-послезавтра мы пойдем брать донец. Некая стратегическая точка, то есть это то есть участок, от которого можно отталкиваться и распространять свои дальнейшие атаки по рубежам. Они буквально уже два дня разбирают завалы, чтобы подняться до этих дверей. Не планируют зайти через этот вход. Сегодня видимо аэропорт, завтра они схочут Днепропетровск, Ой, да, да. схочут Пески, Карловск, потом, красноармейский Днепропетровск, Карловск, потом, потом Красноармейск. да. так бы потихоньку отдавать, а выгода что? Я меняю на Москву. За эти месяцы они завалили сотни сепаратистов. У нас было 90 человек. Как мифы там в Донецке про нас рассказывают, что у нас там 4 тысячи. 90-го наваливало. Оборона была налажена так, что малыми силами можно было держать весь период. Аэропорт – это не два терминала и вышка. Это огромнейшая площадь. Держать его просто вот сидя в терминалах это невозможно было. Некоторых заблудившихся боевиков удалось даже без боя взять в плен. Привет, батальон Калимиус вам от енотов. Вот они промазали с поворотом и заехали к нам в гости. Корректировщик наводчик, пушки, все-все-все товарищи, целая машина боеприпасов. Они взяли и приехали к нам в гости. Ну, походим, мы сейчас пообщаемся по одному, только оружие кидай, по одному заходи к нам в гости. Первые, плен, первые живые сепаратисты, которые приехали к нам в гости, которых мы увидели реально живые. Разведрупа их не попалась. Снайпер Донецкий, отец и сын с Крымские. Вот эти вот, я же говорю, там было четыре, по-моему, с украинскими паспортами двое россиян было. Очень-очень много граждан России. Но киборги не роботы. Киборги все-таки люди. Большинство из них раньше не знали, что такое война. Но сегодня они здорово насыпают как донбасским боевикам, так и российским спецам. Мы, связисты, вообще, вообще были в аэропорт, мы поехали добровольно туда. Да, То есть нас никто не звал, потом нас уже, да, и пулеметчики стали гранатометчиками. Мы спросили, кто хочет ехать в аэропорт? Нам сопроводить колонну на два да. дня. Ну, в пехоте что, не я? хватало людей, да, Четыре да, человека надо. Мы, мы просто поехали мы добровольцами. Да. Мы связисты, мы да, да, мы, связисты. да, там потом уже нас гранатометчики, с нас получились да, пулеметчики. Да, потом гранатометчик, я на у нас вообще гранатометатель. Он за 5 минут боя первый выкинул столько гранат они улыбаются, изображая полное спокойствие. Жетон мне лишился смертника там. И шапка моя Но на самом деле в аэропорту им нелегко. В аэропорту сейчас очень тяжело. Идут бои. Потеряли много техники. Но при этом ребята не сдаются, все держимся. Ну, по ідеї там взагалі вже нічого не залишилось. Ну, Тримаємося, люди нам письма присилають, Діти малай. Поддержка. Ну і самого головне в нас є, які нас держать. Не було б їх не було б уже й нас. Вони місяцями без ротації. Полгода. 6 да. місяців будуть На днях, как ежат аеропорт. Чотири місяці нам держав 25-ка с Кирогораски. С Кирогоградсами скажу. Потом туда заїхали мы. Полгода буде скоро як стоїть аеропорт. Отдавайте його ради чого? Кому? Саме головне да. кому віддавати? Там. його. Всі до бою готові, але вже хотілося піддихнути. Ми вже півгоду участвуємо тут, то вже хотілося б і сім'ю побачити. А так же не знаю, нормально. Жити то хочеться. не моються. Чого ти такий чорний? Че, чого? Та сидимо тут уже, оборону держимо. Бори, пари, пари, то наче і стріляємо. А так все нормально. А що, є, є чеченці? Ну, є, По вечорах, вечором. Тихо, тихо, тихо затища. Тут крики Аллах Акбар починають валити. Так нормально. Будемо держати, дистантура. Спят. Постоянной сырости питаются скромно и нерегулярно. Срочная армия у меня была старшим поваром офицерской столовой. А тут просто начал готовить, так как умею готовить. Учился просто, Ну, В принципе, ну, не, не, не было уже брат, Но самое страшное смерть каждый день ходит рядом. Ежедневные обстрелы для них – суровые будни. Аэропорт трясется от артиллерии. Там уже нет живого места. Они идут на уничтожение аэропорта, как целом. Зитерты с... его, в принципе, с лица Донецкой карты. Там же ничего не осталось. Вот только взлетная полоса остается невредимой. За нее и сражаются. Нормально, держимся пока. Взлетка и вообще ничего не берет. Там бетона 3 метра, який був, просто черные пятна и все. За эти месяцы они стали настоящим братством. Я по-другому, кроме как братства, я это назвать не могу. То есть здесь уже даже э, такое понятие, как там чины должности и тому подобное, ну оно по сути дела как бы, ну, нивелируется. У нас самая главная задача здесь выжить самим и кроме того отстоять то, что нам по сути дела верено. Один за всех и все за одного. Отдавать мы его не собираемся. Все, о чем мечтают, вернуться к прежней жизни. Привет, Мамуля.